Спасибо. Сколько там осталось? 24. Ты гулять с нами пойдешь? Ну да, что? Пошел. Ой, ты прилетела слепень. Слепень будет? Да, Не надо открывать центровую. нет, открываю. Ну, папа обыкновенно.
18 еще? Она следующий неделе еще. О, опять холодно будет. Да? Да. Ой, блин. Где? Работаем? Да. Сейчас? Нет. Шляпу. Часы есть. Квартира залетит, будет жужжать тут.
Папа, иди сюда, сейчас сына буду порыкать. Что? Что я тут не видел? Такого, что? Что? Ты куда? Куда она поскакала? А? И чтобы он дверь не открыла.
была. Сейчас не поздно. Никогда не сезон. Там же тебя не надо стоять. Сезон клещей, смысл ставить прививку от клещей. О, А у нас съел такие когти, 54 грамма. Thank you.